Всем привет. Значит, часто сталкиваемся с тем, что, как нам кажется, стучат гидрокомпенсаторы. Вот и у меня такая проблема случилась. Я снял старые гидрокомпенсаторы. Это на 1,9 TDI. Вот. Ну и замена новых. Но я смотрю, она ничего не даст, потому как обнаружил, вот если видите, посадка компенсатора, и она немножко эллипсом уже разбита. То есть ничего не даст замена. Мы ставим, конечно, туда новый компенсатор, но он уже немножечко люфтит поперек двигателя. То есть нужно реставрировать ГБЦ.